Карачай – земля высоких горных хребтов и родников. Само название местности переводится как «черный родник», но символизируются эти места не только горными родниками. Есть негласный символ, с которым этот край ассоциируется далеко за пределами нашей страны. Кстати, этот символ тоже черный, точнее вороной, как карачаевские кони. Черные тени гор Карачая – одна из древнейших пород Кавказа, в развитие которой вложен труд многих поколений карачаевцев и ставшая национальным достоянием. Новейшая история нашей страны оказалась насыщенным периодом в формировании этой породы. Малокарачаевский район. Конь здесь помощник, член семьи и преданный друг. Культура коневодства тут передается из поколения в поколение. Каждый карачаевец может рассказать вам предания об удивительном взаимодействии человека и коня. Лошадь карачаевской породы не раз и не два доказала, что она достойна уважения, любви. И вот этот памятник является одним из символов любви к карачаевской породе. Если говорить коротко, на ростовских фронтах погиб боец-карачаевец, который поехал туда со своей лошадью. После его смерти лошадь вернулась домой к его супруге и ребенку. Данная картина является немым символом преданности карачаевского коня, за что и был удостоен данный конь такого прекрасного памятника в натуральную величину. Конь, вернувшийся к семье своего павшего на поле боя владельца, был сделан конзаводским производителем. Благодаря своей преданности и характеру, казалось бы, какое отношение верность коня имеет к конзаводским качествам? Ни экстерьер, ни выносливость. Просто селекция по-карачаевски – это сложный симбиоз логики, науки, традиций коневодства и уважения к животным. Удивительно, большинство социальных объектов Карачаево-Черкесии так или иначе связаны с лошадьми. Вот в этом данном парке, в том же поселке Красный Курган, есть аллея славы. И здесь буквально каждый человек, который на этих фотографиях, он имеет отношение к коневодству. Здесь есть великие джокеи, известные на весь мир, здесь есть религиозные деятели, здесь есть политические активные деятели. И все они так или иначе или разводили лошадей, или спасали породу, или просто были любителями лошадей, конезаводчиками. Неудивительно, что именно в Карачае по приказу Семена Буденова был основан конзавод 168, который занимался разведением и улучшением лошадей местных пород. Поселок Красный Курган знаменит вообще на весь Малокарачаевский район Карачаево-Черкесии и всю Россию несколькими такими важными фактами, которые касаются карачаевской породы. Расскажите, пожалуйста, о них. Конный завод был основан в 1930 году Буденным. Здесь готовили для советской армии лошадей. А правда, что у Буденного был карачаевский жеребец? У Буденного был карачаевский жеребец, и он на самом деле очень любил лошадей. Конзавод 168 не раз отмечал Красников Андрей Сергеевич, доктор сельскохозяйственных наук, профессор, специалист по горным породам лошадей. Современная карачаевская порода во многом обязана своему официальному названию ему и его ученику Вадиму Парфенову. Позднее кандидату сельскохозяйственных наук, доценту и заведующему кафедрой коневодства Тимирязевской сельскохозяйственной академии. Владимир Алексеевич, будучи студентом, по рекомендации наставников приехал сюда на практику, знакомился с карачаевской породой лично, используя литературу своего времени, потом уехал, вернулся в конце 50-х дипломированным специалистом. Завод был тем же, и лошади, в общем, тоже. Но теперь они все назывались кабардинскими. Эта депортация карачаевцев 1943 года внесла корректировку и в жизнь завода. После депортации карачаевского народа люди-то были депортированы, а животные, в том числе лошади, остались. И все лошади с 1942 года были записаны как кабардинские. И это продолжалось до начала 80-х годов. Хотя после того, как люди вернулись в Карачаево-Черкесии, то они опять начали возрождать вот эту свою породу. Ну, даже, может быть, не возрождать, потому что она была, эта порода.
просто начали пытаться эту породу совершенствовать, и вот в начале 80-х годов эта порода была признана воссозданной. С момента создания основного конзавода отсюда выходили лошади для нужд армии, ремонтные лошади для кавалерии. А позднее, когда СССР перестали трясти внутренние и внешние катаклизмы, на конзаводе выводились лошади для спортивных соревнований. Я когда начинал скакать, я скакал на лошадях кабардинской породы. Ну и потом уже со временем, когда уже репортировали, когда, вернее, уже открыли репортацию и начали пускать народ, и тогда уже назад вернули название карачаевской породы лошадей, и уже потом мы же скакали на лошадях карачаевской, англо-карачаевской породной группы. Но это было через десятилетия. Официально называть лошадей карачаевскими было нельзя еще долгие годы. Словосочетания «карачаевский конь» и «англо-карачаевец» существовали только в обиходе специалистов, в том числе специалистов Тимирязевской академии. Настоящая наука всегда вне политики. Тут знали ценность карачаевской лошади. Невзирая на возможные последствия, связанные с политикой Советского Союза, Владимир Алексеевич Парфенов рассказывал о породе своим студентам. И студенты помнят лекции профессора. И Вадим Алексеевич преподавал нам курс коневодства, и, конечно, он, рассказывая нам о породах, не мог не упоминать карачаевскую породу. Хотя в те годы он, в общем-то, ну, так скажем, может быть, даже и рисковал, вот, потому что официально породы не существовало. Парфенова называют крестным отцом российского коневодства. И сложно переоценить его вклад в развитие этой отрасли. А карачаевцы остались его любимой породой. Он знал о них все. Изучал, работал, улучшал породу. Может, пытливый ум профессора или природное очарование этих коней, а скорее и то, и другое, но Вадим Парфенов тесно связал свою жизнь с двумя породами лошадей, одна из которых – карачаевская. В период депортации конный завод работал, сохраняя свои основные принципы, основные приемы работы. Единственное, что изменилось, эту лошадь стали называть кабардинской. Все остальное оставалось. И работали прекрасно, я вам скажу. Вот. И лошадь была та же самая. И едва ли не самая любимая тема на кафедре коневодства – горские породы лошадей и парадоксальная несправедливость по отношению к карачаевской лошади, которой было приказано забыть, как и все, что связано с карачаевцами и балкарцами после депортации народа. Ученых Тимирязевской академии это не остановило. Они продолжали работать с карачаевской породой и позже привели ее к заслуженному статусу самостоятельной. Демин Владимир Александрович, заведующий кафедрой, может часами говорить об этом. Еще в первом томе ГПК уже было сказано о том, что карачаевская порода лошадей существует. И вот именно если до этого в литературе практически мы не могли найти того, что карачаевская порода существует, то вот начиная с 1935 года, с первого тома, вот как раз он у меня в руках, первый том племенной книги горских лошадей, здесь как раз сказано о том, что с 1935 года эта порода уже существует, так же, как и кабардинская. Единственное, что эта порода в то время не была внесена в реестр селекционных достижений. Карачаевец и верный конь. Связка, команда, которая уже 500 лет воспринимается не иначе, как единое целое. Следует упомянуть, что карачаевских лошадей хорошо знали еще со времен позднего Средневековья, а особую популярность в глазах мирового сообщества карачаевская лошадь обрела к началу XIX века. Благодаря сохранившимся документам, статьям, письмам и донесениям мы можем уверенно сказать, что ее невероятные качества были оценены современниками по достоинству. Карачаевских коней дарили князьям и использовали для перегона скота на скальных тропах. Горские табуны были главным источником комплектования строевыми лошадями казачьих военных частей
которым в конце XIX века было нужно 5500 лошадей ежегодно. В записке в Главное управление казачьих войск генерал-майор Малама, говоря о коневодах-горцах, карачаевцах, он писал: «Населяя юго-восточную часть Кубанской области, группа эта ютится в местах по преимуществу малоудобных для земледелия, почему скотоводство вообще, между которым первое место занимает коневодство, составляет главное занятие населения этих мест. В настоящее время коневодство среди них сильно упало, как в количественном, так и в качественном отношении. Тем не менее, еще и теперь горские табуны могут считаться главным источником комплектования казачьих частей строевыми лошадьми. Сильны, проворны и превосходны для езды по горам», характеризует карачаевскую лошадь академик Генрих Клапрот, 1808 год. У них есть мелкая, но крепкая порода горских лошадей, известная под именем карачаевских, говорится в еще одном документе. Они легки на ходу, и я не знаю другой породы, которая была более подходящей для езды по крутым склонам и более неутомимой. Восхищался еще один современник. Трое всадников, оставшихся в русско-японской войне, Россия проиграла, но тем не менее, вот Ибзеев, там конкретные фамилии указаны в исторической литературе, они встречаются. Оттуда с Дальнего Востока они вернулись на своих лошадях. Представляете? Здесь, когда их встречали, они не удивлялись, потому что, наверное, не все еще знали, где Дальний Восток, где Япония и так далее. В 1914 году карачаевцы сами принимали участие в составе черкесского полка дикой дивизии. В полку карачаевцев было 93 человека. По идее, вообще, выносливость лошади испытали там. Еще до появления на Кавказе конских заводов Российской империи тавра самых эффективных коневодческих хозяйств Малого Карачая заносилась в реестр страны. Пишет доктор исторических наук Валентина Павловна Невская. Рост спроса на карачаевских лошадей среди казачества области стимулировал развитие товарного коневодства. Лошади были невысокие, с небольшой, горбоносой и сухой головой, сухими ногами, хорошо очерченными сухожилиями и очень крепкими копытами. Последние свойства позволяли преодолевать большие расстояния по каменистым дорогам и совсем без дорог. Все эти качества были оценены казаками, охотно покупавшими карачаевских лошадей для походов и войн. В работе Бентковского «Список табуновладельцев Северного Кавказа, желающих состоять под покровительством Кавказского коннозаводского округа» упоминается Ажай Байчоров. Жеребцы у него были карачаевской, названы Байчоровской, Кабардинской, Атажукинской и Абазинской, то есть Лоовской породы. Кобылы все карачаевские. 60-е годы прошлого века. Пик, предшествовавший закату, казалось бы, нерушимой державы. С одной стороны, аббревиатура USSR вызывает трепетное уважение в любой стране мира, а с другой, некогда мощная держава рискует потерять лидерство в мировой гонке вооружения. И в новом формате милитаризации кавалерийские лошади объявляются ненужными. Над некоторыми конзаводами нависает угроза полной ликвидации. Среди них и предприятия Северного Кавказа. Дело в том, что тогда была кавалерия, что и определяло разведение и уважение к лошадям. Это была военная единица, и государство дорожило ими. А вот в 60-е годы 20 века Хрущев с высокой трибуны московской сказал: век атомной бомбы и космических ракет, коневодство, анахронизм. Вот. И все, лошадей начали сдавать на мясокомбинат. Мне рассказывал директор, председатель колхоза имени Красных партизан, директор Ставропольского конного завода. Мы, говорит, вынуждены были прятать, чтобы сохранить как-то породу. Вот с райкома приходят, гоните, сдавайте на мясокомбинат, а мы, говорит, вынуждены были прятать. Спасли и лошадей конзавода имени Сталина.
прятали, перегоняли в горы. Рискуя собой, карачаевцы укрывали конзаводских лошадей в частных подворьях. Сохранили в очередной раз. Карачаевская лошадь всю свою историю разделяла боль народа. Сначала порода страдала при раскулачивании. Через годы ее спасали от фашистов, спешно уводя табуны конзавода имени Сталина подальше за Кавказский хребет. Середина 70-х. Железный занавес медленно, но верно дает трещину, открывая слабые и сильные стороны союза капитализму. Для карачаевской породы, которая с 40-х годов несправедливо была приписана к кабардинской, открывается шанс заявить о себе, уже в своем настоящем историческом самоназвании. Возможность эту реализовывают. В 1974 году на Карачаевском конзаводе проводят аукционные торги с участием представителей 10 стран. Параллельно демонстрируется потенциал уникальной, но неизвестной в широких массах породы. И вполне успешно. Лошадей раскупают за границу. И потом уже начали покупать. Потом у нас уже пошли международные аукционы у нас на Куянбалке. И уже после этого уже, конечно, карачаевская порода. А потом еще, когда в пробегах во Франции выступили, очень здорово выступил Николай на жеребце в Эмиратах. И уже после этого, конечно, уже эта порода уже стала известна намного шире. Где-то в 80-е годы в Карачаевском конзаводе производился аукцион, и приезжали американцы, французы, Европа вся, англичане, итальянцы очень много покупали, да. Советский Союз, уходя в бездну небытия, пытался утащить конзавод 168, как и сотни успешных некогда предприятий. Отстояли, работает и процветает. А с Союзом ушла завеса забвения карачаевской лошади. О ней начали говорить, покупать и представлять на известнейших конных мероприятиях мира. Наряду с Карачаевским конзаводом над развитием породы работают частные конные хозяйства. Среди них элитная конюшня Ратмира Карабашева, Карабашев Horses. Ее называют конзавод 168. Потому что ведут те линии породы, с которыми работали на легендарном 168-м. Чудаки, патриоты, альтруисты, меценаты, назовите их как угодно, но на руках таких идейных людей порода сохранилась в тяжелый период и с их помощью сейчас достигает новых высот. Высот и в буквальном смысле тоже. Карачаевские лошади покорили и вершину Эльбруса. Вот так решили и сделали. Поднялись на самую высокую точку Европы, причем несколько раз. Впечатляет. А еще они участвуют в конных испытаниях на самых разных континентах. Ахмад Алиев, тренер-конезаводчик, потомственный причем. Его коней узнают на пробегах внутри Кавказа и далеко за пределами страны. Готовят лошадей тут же, в Карачаево-Черкесии, на землях, где еще его отец готовил лошадей для нужд своей страны. Собственно, и условия со времен отца не изменились. Ни ипподрома, ни сложных тренажеров. А лошади все равно выходят на старт с представителями лучших конных клубов мира и выигрывают. С 2017 года мы начали заниматься с моим младшим сыном. И в 2018 году мы выиграли 5 стартов, в том числе первенство России на 120 километров. В основном весь мир зациклен на арабах. А у меня же было желание показать, что наши лошади не хуже арабов. С 2018 года на всех стартах по России, где участвуют все породы лошадей, ни один араб нас не выигрывал. А вот те, что были в Эмиратах, если не ошибаюсь, старты? После наших этих выступлений ребята увидели нас с Арабских Эмиратов. Они к нам раза 3 приехали и пригласили сотрудничать. Сегодня карачаевские кони вновь и вновь доказывают свое право на лавры почета. Они участвуют в длительных переходах. Как и в старые времена, используют в войсках, покупают для души
и для спорта. В Европе есть целые хозяйства, в которых разводят карачаевских лошадей. Порода, которую чуть не украли у народа. Благодаря стараниям ученых Тимирязевской академии Андрея Красникова и Вадима Парфенова восстановлена в своем статусе. Благодаря моему учителю Вадиму Алексеевичу Парфенову в 80-х годах карачаевская порода была внесена в реестр селекционных достижений и допущена к использованию. На сегодняшний день карачаевская порода – это самая многочисленная из всех заводских пород лошадей. На сегодняшний день их насчитывается более 30 тысяч голов. Ни одна порода не может похвастаться, будем так говорить, таким вот поголовьем. И поэтому карачаевская порода лошадей постоянно совершенствуется. Говоря о селекции карачаевской породы лошадей, стоит упомянуть, что эталонным ростом для них считается примерно 158 сантиметров. Однако это не значит, что не бывает лошадей выше или ниже. Например, есть такой гигант, как карачаевский жеребец Динар, владельцем которого является Рамазан Бердиев. Рост высоко за 165 сантиметров, но при этом это такой же чистопородный карачаевский жеребец. Помогите мне его остановить кто-нибудь, это целый танк. Карачаевская порода – это бренд. По воле Всевышнего, старанием поколений конезаводчиков, маленькому народу удалось сохранить и показать миру жемчужину коневодства. Были тяжелые времена для народа, были десятилетия в ссылке, и ни один карачаевец не забывает о трудностях, с которыми сталкивались их отцы и деды. Развитие своей исторической породы – дело чести, память и великая ответственность, наследие от предков, которое они передадут потомкам. Так у них принято, так будет всегда. От жарып чыккан бир дор